Направьте дыхание в живот. Почувствуйте, что он полностью наполнился воздухом. Направьте дыхание в грудную клетку. Почувствуйте, насколько просторная она стала. Расслабьте плечи, шею, затылок, кожу головы, лоб. Расслабляются глаза, нос. Расслабьте губы, разомкните челюсть, улыбнитесь себе, представьте, что перед собой вы видите водопад, как будто бы ты входишь в водопад, подставляя макушку прохладным струям. Приятная теплая вода омывает плечи, живот, колени. Жизнь — бешеный поток. Вода, вода, вода. Так будет не всегда. Остановись, замедлись, заземлись.